Давным-давно жили-были кузнецы, кот и воробей. Ковали они разные полезные вещи и отвозили их на ярмарку. И жила-была у них маленькая хорошенькая девочка, Жихарка. Так они ее звали. И эта Жихарка страсть как любила во что-нибудь играть. И играла она с утра до ночи. Байка черный, лохматый, и стал ловить непослушных детишек и тащить их к себе. Уходи, бабайка, я послушная. И с тех пор жили они долго и счастливо. И вот однажды кот и воробей собрались на ярмарку. Хватит, Жихарка, шалить, остаешься за хозяйку. А мы тебе с ярмарки гостинцев привезем. И эх! Между небом и землей поросенок крылся, и верчая за хвостом к небу прицепился. Какая румяная девочка у кота и воробья осталась. Осинка ее, пожалуй. Лишь бы и она тоже в свою норку не запрыгнула. А не ваша ли, деточка, на мосту балуется, а? Ну, ладно. Жихарка, запри дверь. Илихе, не открывай. А то ходит тут, понимаешь. Всякие. Лиса по лесу ходила, лиса голоса... А лиса такая-сякая. Подождала, пока кот и воробей подальше от дома за холмы уйдут, и опять к Жихарке побежала. И вот ходит лиса под окном и думает, как же Жихарку из дома выманить. А мне, кот-воробей, не лень тебя дверь открывать. А я с тобой это, поиграться хотела. Да, а что играть-то будем? Играть будем... А давай как ты с зайцем играл в догонялки. Я буду зайца, а ты лиса. Догоняй! Лиса, хвосты-то потрубаем! Потрубаем! А я ей дверь не открывала. Мы с ней просто игрались. Жихарка, с лисой играть нельзя. Она тебя обманет, украдет и съест. А не будешь слушаться, бабайка придет. Поняла? Ha ha ha.
не видать лисы. Должно быть, хорошо мы напугали ее саблями. Поехали, а то ярмарка вся закончится. На этот раз лиса дождалась, когда кот и воробей ушли далеко-далеко от дома, чтобы они не услышали эту девочку. Это кто? Это зайчик-побегайчик. А зачем? Поиграться. Ты же сама меня просила. А лисы поблизости не видать? Вроде нигде, не видать. А давай как-то с лисой играл. Я буду лиса, а ты заяц. Давай беги от меня. Беги, заяц! А я вовсе и не заяц, и не заяц. Вот, воробей, спасите, помогите, меня лиса украла! Мы просто поиграем с тобой в это, в калачики. Может быть, в куличики? Нет, в калачики. Ты тут посиди, а я сейчас быстренько. А как в калачики-то играть? Калачик садится на лопату. Ух ты! А потом его суют в печь. А что потом? Потом закрывают заслонкой печку и ждать 5 минут до полной готовности. Давай, цепись от лопаты и сворачивайся калачиком. А как это? Я не умею сворачиваться. Как? Ёлки, поем я сегодня когда-нибудь. Держи лопату. Показываю. Надо на лопатку улечься, лапки поджать, вот так вот свернуться, мордочку хвостиком накрыть. Поняла? Да, поняла. Калачик на лопате. Его суют в печь. Закрывай заслонкой печку. Ждите 5 минут до полной готовности. Ой! Ой, скоро кот и воробей вернутся, гостинцев привезут, калачиков, куличиков. Лиса, мне домой пора, завтра доиграем. Ой, горю, куличик, калачик. А я дороги-то и не знаю. Ой, бабайка пришел. Я кота и воробья не послушалась. Я с лисой играла! Меня бабайка утащит! Лиса, опять ты лиса за свое. Ща мы из тебя сажу-то повыбиваем. Ой, кот и воробей вернулись! Бабайка! Ох, несчастная я голодная! И что это за жизнь-то такая? Ой, горе мне! Бабайка домой пошел, он у лисы в печке живет. Ой, головка моя бедовая! И что же ты такое, как жизнь-то?
мы тебе, Жихарка, с ярмарки калачи привезли. Ой-ой, калачики, калачики! Идем, идем, быстрее калачики кушать! Ой, калачики! Ой, а бабайка-то приходила, потому что я с лисой играла. Мы с зайцем так быстро бежали, так бежали. А лиса вовсе меня и не собиралась кушать, она калачиком была. Только мы с ней не доиграли. А бабайка хотела меня и зайца к себе в печку утащить. А печка-то у лисы дома такая чумазая, и тараканы огромные бегают. С тех пор лиса больше Жихарку не воровала. Уж больно много хлопот с этими жихарками. Козья хатка. Ничего себе! Козья хатка. Эй, есть тут кто? Ого, стены из блинов? Эй, ку-ку. Печь из творога? Ах, как вкусно! Шагают по дорожке три чудные козы. И рожки, и ножки невиданной красы. Мы козы, козы, козы мы прекрасны и легки, как стрекозы или мотыльки. Трам-тирам, трам-тирам, трам-тира-тирарам. Ты обойди полмира, не сыщешь равных нам. Ты обойди полмира, не сыщешь равных нам. Трам-тирам, тирам-тирам, тирарам. Это кто разворотил наш сладкий домик, а? Вот сейчас найдем этого злодея и затопчем. Забодаем. Как это? Куда это? А вот. Вы ищете в доме, а я тут. Хорошо, хорошо. Так. Ага. Ну что? Тут никого. Тут никого. Наелся и убег. Чего? Тогда нужно дом латать, пока солнце не село. Мы строим не из бревен и не из кирпичей. Мы строим, строим, строим из блинов и калачей. И каждому понятно. Тут есть огромный плюс, а вид дождем приятный и на вкус. Трам-тирам, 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 тирарам. Наш домик из сыра с блинами пополам. Наш домик из сыра с блинами пополам. Трам-тирам, тирам, тирам, тирарам. Девочки, а если эта тварюшка вернется? Чего? Сторожить будем. Так, пора тикать. Эй, девочки! Слышали? Спят, как убитые. Нападай, кто хочешь, объедай.
идите, идите, девочки. А у меня ни один враг не пройдет. Ага, как бы не так. Заснет через 2 минуты. Чего? Тут никого. И тут никого. Если б ты, коза, заснула, я бы и убег. Паю, паю, паюшки, сон сидит на краюшке. Сон сидит, а угает, козочку баюкает. Спите, глазки, спите, рожки, спите все 4 ножки. Прощайте, козы. Спасибо, домик. Ой, пропаду и видать. Ну да, хороша коза. Ни один враг не пройдет. А я тебе говорила... Пусть сама теперь домик чинит. Вот и починила. Мамочки! Девочки! Уж на меня-то положиться можно. Я, если чего делаю, то делаю. Чего-то я этой козе не сильно доверяю. Чего? Блина. Никакого от вас толку, дурёхи. Сама сторожить буду, а вы работать идите. Идите, идите. А что можно доверить старой глухой козе? Ничего. Баю, баю, баюки. Сон сидит на валенке. Валенок качается. Глазки закрываются. Спи, глазок, и спи, другой. Спи, дружочек, дорогой. Девочки, да это же мальчик! Не мальчик, а дикарь какой-то. Не бодайте меня, кошечки, я не хотел. Нет у меня никого, и дома у меня нет. Я не ел, не пил 3 дня, а вас, рогатых, испугался. Пройдите меня и пустите к себе жить. Я вам помогать буду.
Убирай сначала дом, чудовище. И уходи, пока кости целы. Бандиты задумали. Волки! Давайте позади, позади, быстрее! Спасайте! Как герой? Василёк. Ой, хороший мальчик. Оставайся у нас жить. Есть на лугу цветочки, есть над трубой дымок. И есть у нас дружочек. Отважный Василёк. Живём теперь мы вместе, живём, не зная лет. Жуём блины на ужин. И в обед! Трам-тирам, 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 тирарам! Ты обойди полмира! Не сыщешь равных нам! Нам столик и сыра с блинами пополам! Трам-тирам, трам-тирам!